Наши 20 подробностей продолжают цикл, посвященный 20-летию независимости. На очереди год 2004. Он прошел под знаком президентских выборов и оранжевой революции. О том, как страна во время противостояния двух викторов разделилась на два лагеря и как ее объединил дикий успех Русланы на Евровидении в материале Оксаны Кундюренко. Hey! украинская амазонка, принцесса воин или Роксолана, вернувшаяся в Турцию. Как только не называли эту девушку в 2004 на песенном конкурсе Евровидения, который она покорила с первой ноты диких танцев. Это весь реквизит, который был со мной. Бубен, батих. И это была специальная, специальная кишенька для микрофона. Никогда не думала, что это будет какой-то реликвией. Особливою на том 49-м Евровидении Украины могло вообще не быть. Многие артисты попросту отказались представлять страну. Под вопросом была даже трансляция конкурса. Средства спонсоров и свои собственные Руслана вложила в победу, в которой не сомневалась ни минуты. Прорыв за Украину мог быть в этот год. Очень хорошо, что не было истерики вокруг этого процесса, как сейчас. Вот сейчас все эти отборы и все, как это все выглядит, это очень напряженно. Это все-таки музыка, нужно немного до этого не политизировать это. Не политизировать музыку, спорт, искусство в 2004-м, как ни крути, не получалось. Страна живет ожиданием президентских выборов. Кандидатов в первом туре много, но политикум главным образом разбился на два противоборствующих лагеря. Политические силы во главе с партией регионов к кандидатам от власти выдвигают Виктора Януковича, Юлия Тимошенко. Шенка відмовляється від от гонки в пользу другого Віктора Ющенка. Ту я нову якість, яку ми плануємо і обов'язково дамо Україні. Вона буде варта будь-яких жертв окремих політиків. Тому за перемогу. На певческом поле при выдвижении кандидатом в президенты Виктор Ющенко еще красив и телегеничен. После ужина на даче у замглавы СБУ Ющенко оказывается в австрийской клинике Рудольф Финнерхаус с диагнозом отравления неизвестным компонентом. Мы узнаем слово диоксин, но никто не скажет точно, что именно это вещество стало причиной таких радикальных изменений во внешности оппозиционного кандидата. И то, что мной сталося, это не проблема еды и не проблема режима харчування. Это проблема политического режима в этой стране. А затем были выборы. Незаметный первый тур с ожидаемыми результатами. Дякую. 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 И сомнения. Месяц томительного ожидания и неуверенности обеих сторон. Силы Ю и Я почти равны. Впервые в новейшей истории Украины настолько явным становится разделение избирателей, да и, собственно, страны по региональному и языковому признаку, искусственно подогреваемая грязной кампанией. Украина. Драматизм второго тура зашкаливал. В день голосования студенты ложатся под автобусы, пытаясь воспрепятствовать так называемой карусели. Автобусы якобы должны были возить избирателей по разным участкам, а те голосовать за кандидата от власти. Не дожидаясь подсчета голосов, понимая, он будет не в ее пользу, оппозиция собирает митинг на столичной площади независимости. Митинг перерастает в бессрочную акцию протеста, которую позже назовут просто «Майдан» тысяч людей пришли и приехали сюда в 2004-м, еще не понимая, что творят оранжевую революцию. Тогда, по примеру Киева, в каждом городе возник свой, по сути, Майдан под разными флагами. Но сквозь шумное скандирование Ющенко и Янукович мы услышали друг друга. Я, не знаю, на кого они дуются. А все это часть современной истории Украины, которая творилась на этом самом месте. были. Они сейчас собираются в центре Киева, чтобы вспомнить, как семь лет назад приехали на митинг в столицу и остались здесь надолго. Я там МЧСовская стояла, да? А я не понимаю, на навколо этого стояли сами наметы, эти черепашки тогда. Штаб було загрожено саме бойки – активісти майдану. Преимущественно студенти ставили перші палатки, самые стойкие, демонтировали последние. Они сегодня помнят, как жилось тогда, в холодную осень и зиму. Хоча те, що останні десь два тижні, три до закінчення намету містечка, їди вже взагалі не було. Просто там за свої кошти купували мівіну, грубо говорячи. Перші дні пригадую продукти, псувалися навіть фактично одягу. Було просто безліч. Многие киевляне считали своим долгом помочь протестующим, кормили обедами, приглашали домой и присоединялись к дружному хору, утверждавшему, разум нас богато, нас не подолаты. В выходные дни количество митингующих достигало нескольких сотен тысяч. Они заполняли не только площадь независимости и крещатик, но и прилегающие улицы. С оглядкой, спонтанность и незапланированность оранжевой революции можно поставить под сомнение. Но такого количества людей, даже если готовились, ее лидеры. Не ожидали. В чому унікальність українського майдану? А от унікальність в тому, що на Майдані за місяць перебування там ми не бачили драк, не, не ми не бачили п'яних, не було внутрішніх конфліктів. І така, е, знаєте, підкреслена е, вічливість у спілкуванні незалежно від до абсолютно незнайомих людей. Сейчас вспоминают, что стояли не за кандидата, а за демократию, за свои ценности, за честность выборов. Стояли без страха, что разгонят танками, что начнутся столкновения с милицией. Она же была с народом стояли с уверенностью «Победа будет наша». Ловили каждое слово во время томительных заседаний Центра избиркома, Верховного суда и Рады, транслируемых на больших экранах, хотя и не сомневались перед переголосовании. Впрочем, как и в его результатах. Похоже, это понимали и в штабе Виктора Януковича. Его руководитель подал в отставку. Киев абсолютно на той час не нашего кандидата. Ми знали добре, що той же південь, той же схід України підтримують його, і якимось чином зробити альтернативу і показати оцю альтернативну думку ми не могли. Якісь події дуже важко згадувати, тому що там буквально день в тижні, тижні Ну, такі важкі були часи чисто в такому емоційному плані. Эмоций в конце того года было хоть отбавляй. Альтернативные помаранчевые митинги в Луганске и Донецке. Северодонецкий съезд где угроза раскола страны. В последнее воскресенье 2004-го Украина все-таки избрала президента. Новый 2005-й одна часть страны встретила с тревогой, другая с надеждой на лучшее будущее. На таких подъемах, на таких подъемах люди страны меняют очень быстро. Відбулося це в цілому ряді країн. На жаль, у нас після цього зійшло, що називається на нівець. Всі реліквії тут. Я думаю, що там їм саме місце. Бо в Майдані не було, не було, було дуже мало матеріального і дуже багато духовного. Оксана Кундієнка, Наталія Інділька і Сергій Кілівнік. Подробності телеканал Ін.